Мы имеем 750 квадратных метров ям. Идеально все. Около тысячи квадратных метров открылись ямы. Идеально все. Выполнять ремонт э, за свой счет. Идеально все. Это самый страшный участка, полностью надо ее делать. Мы э, не нашли никаких повреждений. Срок дают две недели. Ну вообще вопросов никаких. Ямы у нас сейчас основные все вывезли, которые поворот от обувной фабрики, мимо обувной фабрики, мимо фирмы одежды и с выходом на э, улицу Салкова в районе автозавода Камина. Это самый страшный участок. Порядка полутора тысяч квадратных метров там полностью надо сделать. И еще есть проблемный вопрос, когда поднимаемся с набережной через мост, с правой стороны вот эти плавуны, они стали еще больше, и там надо вот этот участок полностью срезать, срезать. Мы имеем 750 квадратных метров ям по району. За последний месяц мы устранили всего лишь 15. Подсыпка крошка, к сожалению, мало дает из-за нагруженности дорог. Кусок дороги с набережной до Тюленина и сама Тюленина. В первую очередь добавляем силы на, на улицу фестивальную. Плюс э, образовавшиеся дополнительные ямы их не было в прошлом году на Седово и Северное шоссе. У нас было два подрядчика, это Буд и Элуат. Вопросов нету, не асфальт остался на месте, рядом ямы появились. По Элуаду вообще вопросов никаких, идеально все. По внутриквартальным дорогам, что открылось, мы не нашли никаких повреждений. Это мы проверили только где-то 20%. Общая площадь 11 200 квадратных метров. На данный момент у нас около тысячи квадратных метров открылись ямы. Вот мы их обследовали. На данный момент мы проводим работы по отводу воды и по сыпке бетонной крошки. У нас в районе по внутрикварталкам, там где смогли увидели при дороге если выполнение с нарушениями. Согласно договору подрядчикам, письма все предупреждены, отказов не получили выполнять ремонт за свой счет. Ну, возможно, что еще будем дальше проводить снег, будет уходить, посмотрим, а три претензии уже предъявлены. На сегодня 21 число департаменту было устроено совместно с главой района министра. Срок дают две недели.